Кадетской школе села Коровий ручей присвоено имя Героя России Владимира Носова. Это родное для солдата учебное учреждение. Он окончил его в 2006 году, после чего поступил в Рязанское высшее воздушно-десантное командное училище. Служил на командных должностях в подразделениях морской пехоты Балтийского флота. В марте этого года был смертельно ранен в боях за Донбасс. Посмертно удостоен звания Героя Российской Федерации. А в конце августа этого года имя Владимира Носова присвоено новому катеру Балтийского флота.